ставьте лайк, подпишитесь на канал, если вам подобается мой контент. Незаконно Януковича э, незаконно. А, вот, а его же никто не свергал. Незаконно. А его никто не свергал. Нету постановления Свер... о свержении Януковича. Его, его Был госпереворот, госпереворот были, госпереворот, были выходы Госпереворота все... не было. Смотрите, я бы... был... очень быстро это обосную. Госпереворот, а Майдан, и... Смотри, Майдан госпереворот это когда определенные люди занимаются дестабилизацией ситуации в стране, и власть переходит этим людям. В этот момент. А в Украине, знаешь, как было? Активисты сказали Януковичу, потому что ты нарушаешь права человека. Януковича из-за того, что он убежал, конституционные полномочия его избавили, но его не устранили от должности. Свою должность президента Украины он потерял лишь после того, как мы провели выборы. А выборы у нас были в мае, когда вся Украина вышла на выборы и проголосовала за нового президента. Свержение, свержением это было, если бы вот эти активисты забежали в Верховную Раду Украины, забежали бы на банковую, там, в офис президента, Забрали бы журналистов и по телевидению сказали, власть переходит мне Ивану, потому что я теперь являюсь президентом. Вот это захват. Вот это захват. А в Украине не было захвата и не было переворота. Нет, Ты... но он же бежал, бежал из-за того, что был Майдан, он бежал, президент бежал. Почему Причем его никто не свергал, у никто не свергал. Ему импичмент но, никто не объявлял. Но, а, никто. Почему, а почему его, смотри, чтобы импичмент объявить, президент должен находиться в Верховной Раде Украины. По закону. Как он мог находиться, когда было нападение на Верховную Раду? нападение? Нету ни одной фиксации, что в него кто-то даже стрелял. Охрана, его же личная охрана, не подтверждает тот факт, что по нему стреляли. Ни одна охрана, нету ни одного фото и видео подтверждения, что по нему стреляют. Охрана его сопровождала все время. Нет, это должно было быть видео, как в Америке свергали президента, убили как Кеннеди какую-то Я тебе убил. говорю о том, что есть охрана его, личная президентская охрана, которая не подтверждает тот факт, что по нему ввелся огонь. Его автомобили личные, которые для президента, ну, которые предоставляют президенту, целые, неповрежденные были. Ты, смотри, ты не понимаешь, что такое свержение. Ты пытаешься применить Термин свержения к событиям в Украине. Хотя украинцы не свергали Януковича. Они не захватили власть, украинцы. Они вышли и проголосовали за новую власть. А вот эта власть, которая была при Януковиче, была официально до выборов. Янукович сам согласился провести выборы, и они провелись. Он же заключал сделку с оппозицией, заключал. Поэтому не нужно сейчас утверждать, что у нас был госпереворот или свержение. Эти термины не подходят. Ты просто. Не, умеешь... ну подожди, в Киеве, в Киеве, когда Беркут был без оружия, был, был Смотри, обстрел… Смотри, я ты не хочу себя... с тобой обсуждать тему Беркута, потому что ты не, не хочешь смотреть видео и не захотел посмотреть их за 11 лет. Включишь YouTube и посмотришь. Беркут... Бесная Сотня была небесная Беркут... сотня. Активистов на Майдане. Впишешь и посмотришь. Как он не может так, на него нападали? Он это это наш ОМОН, у вас тоже ОМОН. Подожди, нет, это не прав. Люди выходили на Майдан и нормально стояли. Нормально. покрышки по вспомни. По по это произошло в момент, когда начали избивать в ночь с 28 по 29 ноября битами студентов. Лишь тогда начали уже выходить и говорят: Януковича и Берку начали. А до этого момента и там и Беркут, и полиция стояла, и не было никаких стычек. Никто да. не пи***л. Один приказ разогнать людей привел к тому, что Беркут начали Весь Беркут убежал в Россию и в Беларусь. В России служить они сейчас вас в Росгвардии, а в Беларуси в ОМОНе. Да. И не хотят возвращаться в Украину, чтобы стать перед судом. За не совершение полномочий. Ну, ну ты, ты пойми, Беркут, Беркут это элитные войска Украины. Да, нам... Или, или, не, или не элитные, они не имеют права нарушать закон. Все. Закон защищать президента? Ну это Защищать президента должна лишь личная охрана. Все. ОМОН предназначен не для защиты президента, а для э, обеспечения правопорядка. правопорядка. А, там было... ну... а там пришли на порядок и начали Нету ни одного видео, чтобы кто-то там э, бросался, милиция у нас была. Нету ни одного видео, что захватывают какие-то здания и так далее, до момента, пока не начали нас беркут. После 29 ноября 2014 года ситуация изменилась. Все, ну не нужно. Нет, погоди секунду, а, погоди секунду, а, поч... а переворот из-за из чего, чего был? Нет, Я так и не, не понял. У нас переворота не было. Ну как не было, по крышке шли. На Крещатике, на И Киевской что? площади... Да, слушай, я я по крышку могу сжать сейчас у себя по дому. что, я переворот сделал. Не, ну когда выходят миллионы, миллионы. Да, у нас переворота не было. Ну, мы же Януковича не отстранили. Он был президентом... Смотри, у вас сейчас президент, вот этот ваш обнуленный, да? Обнулился ваш президент через Конституцию? Обнулился. Ну, мы, да. у, у вас обнуленный президент. Смотри, ваш обнуленный президент, например, у него истекает срок э, там поза, послезавтра, да? Вот 22 там, или 23 числа, пускай, 23 августа. А мы сегодня говорим: приходим и говорим яну, э, вашему Путину. Что все, ты на И он начинает бежать. Страной никто не управляет. Ваша госдума постановляет. Что? Сейчас стороной будет управлять Госдума. президентом избавляем от полномочий, но не устраняем. И они говорят, послезавтра выборы в Российской Федерации. Ваш Путин будет президентом до 23 числа, но не будет выполнять полномочия. Но народ выберет нового президента послезавтра. Это не означает, что кто-то сделал переворот. Это означает, что ваш президент натворил не захотел отвечать, начал бежать. Госдур говорят, мы управляем страной и делаем выборы. Но это чтобы как-то тебе с аналогией донести. Не, не устраняли Януковича. Он лишился своих полномочий полностью и статуса президента. В момент, когда мы выбрали нового президента. В течение, получается, февраля, в течение трех месяцев он был президентом, но без выполнения своих полномочий. У нас был ИО, вот, Турчинов исполнял его обязательства. Турчин, да, я помню. Да, он исполнял. Янукович был президентом. И его приглашали. Возвращайся к нам в Украину. станешь перед судом, перед Верховной Радой Украины. Сделаем импичмент. Ответишь за те действия, которые ты сделал. И все, и проведем выборы. Он отказался, но так или иначе нам нужны выборы. Все, оно так и произошло, у нас переворот. Но убедительно, убедительно. Да не было переворота, но я же тебе говорю. Переворот это когда люди на Майдане они бы зашли, захватили Верховную Раду Украины, офис президента, взяли бы под свое руководство всю э, армию и всю полицию и сказали теперь мы вот делаем новую Верховную Раду Украины, а вот этот Иван теперь президент, тогда переворот. А Янукович был президентом, просто не захотел вернуться. В связи чего его и избавили от полномочий, потому что он бы... Это я помню. я помню. Иду спать, у нас, у нас уже поздно. Все. Лезем. Да, Давай. Давайте более детально разберем. Де є переворот, а де його немає. І так, постанова Верховної Ради України від 22 лютого 2014 року. Про самоусунення президента України від виконання конституційних повноважень та призначення позачергових виборів президента України. Тут написано наступне. Враховуючи, що президент України Віктор Янукович самоусунувся від виконання конституційних повноважень, що загрожує керованості держави, територіальної цілісності і суверенітету України, масовому порушенню прав і свобод громадян, виходячи з обставин крайньої необхідності, виражаючи суверенну волю українського народу, Верховна Рада України постановляє. І ось тут саме ця постанова. По перше. Встановити, що президент України Віктор Янукович у неконституційний спосіб самоусунувся від здійснення конституційних повноважень та є таким, що не виконує свої обов'язки. Друге, відповідно до пункту сьомої частини. Першої статті 85 Конституції України призначити позачергові вибори президента України на 25 травня 2014 року. Ця постанова набирає чинність з моменту її прийняття. Так, от дивіться, що тут потрібно розуміти. От, по перше, коли Янукович почав тікати з країни. Країною потрібно було керувати, так як Янукович в момент свого правління змінив Конституцію під себе, тобто надав собі більше повноважень. Конституція у нас була з формою правління президентсько-парламентської. Тобто, спершу змінили форму правління на парламентсько президентську після чого встановили, що Янукович тікає і не хоче виконувати свої повноваження, Задля того, щоб в Україні ситуація стабілізувалася, от якраз таки, і прийняли ось цей закон про самоусунення Януковича. Натомість досить багато росіян читає лише перший пункт, а не дочитує, наприклад, другий пункт. А тут також написано, що. 25 травня 2014 року будуть відбуватися президентські вибори. Окрім цього, також на наступний день, 23 лютого, за Януковича от, почав виконувати свої повноваження чи повноваження там Януковича, Турчино, Верховна Рада України постановила, що Враховуючи, що президент України Віктор Янукович самоусунувся від виконання Конституційних повноважень, Верховна Рада України постановляє покласти на голову Верховної Ради України Турчинова Олександра Валентиновича виконання ним обов'язків президента України згідно зі статтею 112 Конституції України. Ця постанова набирає чин чинності з моменту її прийняття. Ще й в Україні раніше е, в Конституції було написано, що після президента. Тимчасово його обов'язки повинен виконувати прем'єр-міністр. У нас на той момент прем'єр-міністр не було, тому що в лютому 2014 року Ніколай Азіров подав. У відставку, а Янукович сам же ж і підписав е, цей документ про відставку Азірова з поста прем'єр-міністра прем України, внаслідок чого вже Верховна Рада України сама встановляла, хто буде у нас е, виконувати обов'язки. Так, от обов'язки е, Турчину виконував до Проведення виборів в 2014 тисячі чотирнадцятому році до 25 травня. Ще після 25 травня він протягом трьох місяців продовжував деякі виконувати свої обов'язки, доки Петро Порошенко не прийшов і не став повноцінним президентом України. От тому потрібно розуміти, що народ це був. Не переворот, а переворот я вам зараз покажу. Наприклад, в країнах Африки, в тому ж самому, Зімбабве в 2017 році, військовий переворот от, відбувся в ніч 14 на 15 листопада 2017 року, коли представники Національної армії Зімбабве на чолі з Константіном Чівенгою Чівен, взяли під контроль державну телекомпанію ЗБЦ та деякі інші точки у Хараре. Оце столиця е, країни. Конфлікт виник навколо питання, хто буде наступником 93-річного 93 президента Мугабе. Окрім цього, наприклад, у Габоні в минулому році, 30 серпня 2023 року, військовослужбовці Збройних сил оголосили про захоплення влади в Габоні Пр... Габоні. Президент України Алі Бонго був затриманий і поміщений під домашній арешт. Про що тут пишеться? Тут якраз таки пишеться про те, що. Якісь окремі люди захопили повністю всю державу і сказали наступне: тепер ми будемо керувати країною. От, Наприклад, в першому випадку ми можемо побачити, що військова національна армія Зімбабве спершу захватили державну телекомпанію, тобто потім по державних каналах вони показали наступну інформацію, що тепер вони керують. Країною в Габоні було трошечки інакше, тому що відразу захватили президента. Після цього президент погодився начебто, погодився так під їхнім тиском, що він передає свої повноваження. Оце народ вже і є, якраз таки переворот. От. Так як в Україні до перевороту, до перевороту не дійшло, в принципі назвати переворотом не можна. От. Янукович був президентом до того, доки Порошенко не прийшов на свою посаду. От. Натомість не виконував своїх повноважень, тому що перебував, по-перше, за кордоном, по-друге, до нього просто не було довіри. Як по-другому, в принципі, це і не опишеш, і не скажеш по-другому. Тому підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, що ви про це думаєте, ставте лайки і до зустрічі до нового відео. Залітайте, до речі, сьогодні на ефір, він буде о 22.00 за Києвом на цьому каналі.